Я вітаю вас на парламентському телеканалі. Рада це програма Власний погляд. І в наступні хвилини у нас студії народний депутат України Віталіна Дзос. Вітаю вас, пані Віталіно. Здравствуйте. пані Віталіно не так тривало працював парламент, як того хотілося, але досить багато рішень було прийнято після нового року. між... Після нового року і перед канікулами власне розпочнемо напевне з бюджету, тому що країна чекала бюджету, бачили, як люди вийшли біля стін парламенту і вимагали від депутатів реакції на їх заклики. Бюджет прийнято і на вашу думку, чи прийнятий бюджет для людей і для підприємців, для аграріїв, для науковців, для освітян наскільки він задовольняє цей бюджет країну? Спасибо большое за вопрос. Вы знаете, я глубоко убеждена, что все мы понимаем, что бюджет ⁇ это главный финансовый документ нашего государства. И поэтому он никогда не бывает однозначный, он никогда не бывает абсолютно совершенный. И никогда не бывает бюджет, который удовлетворяет абсолютно всех. Вот если мы с вами постараемся, мы не назовем ни время, ни страну, когда бы бюджет удовлетворял абсолютно всех и был безупречный. И в этом году мы тоже понимаем, что бюджет 2014 года это не экономическое чудо. Это правда. Но точно так правда, что бюджет, который мы приняли, он социально сориентирован. Это документ, который имеет социально, социальную ориентацию, то есть он сориентирован на людей. Я вам приведу только некоторые цифры. 70% расходной части бюджета это выплаты пенсий, стипендий, пособий, заработные платы бюджетникам. Вот представьте себе, только в 2014 году заработная плата бюджетников повысится на 15%. В 2014 году увеличится размер минимальной заработной платы до 1301 гривны. Если быть, чтобы быть понятным, это ровно в два раза увеличится минимальная заработная плата по сравнению с 2010 годом. В этом бюджете заложено 4 миллиарда гривен для увеличения пенсионного фонда на выплату пенсий нашим пенсионерам. В этом году, в этом бюджете заложено 6 миллиардов гривен на выплату вот тех самых сбережений в Сбербанке, которые были положены вкладчиками еще во времена Советского Союза. Вы знаете, меня очень радует, что на 25% увеличиваются социальные выплаты детям-сиротам. Потому что когда эти дети выходят в жизнь, и мы выдавали минимально, мне, например, было очень обидно. Впервые, что меня очень радует, вы будут выполняться Социальные инициативы президента Украины Виктора Федоровича Януковича. Что я имею в виду? Его социальные инициативы были провозглашены на то, что дети в школах должны получать бесплатные обеды. Так вот, в этом бюджете заложены деньги на то, чтобы с 1 сентября 2014 года из государственного бюджета во всех школах, учащимся 5-11 класса, выдавали бесплатные обеды. Меня, например, это очень радует, потому что обычно, знаете, стоимость этих обедов очень разная в зависимости от региона. Сейчас она будет одинаковая. Для меня, как социальщика, как человека, который всю жизнь работает в гуманитарной сфере, очень всегда пугало состояние нашего села, потому что молодых специалистов, учителей, врачей там нет. Я всегда говорила, если что-то мы не примем, какие-то, вот знаете, материальные э, стимуляторы, конфетку какую-то там будет пустыня, нет специалистов. В этом году впервые заложено 100 миллионов денег на дополнительные выплаты молодым специалистам, которые поедут после окончания вуза работать в село. Угу. Это учителя, это э, врачи. Э, вы знаете, меня радует, например, как человека, который имеет образ, отношение к образованию, что на 25% процентов увеличивается размер государственных премий, государственных стипендий для участников в международных конкурсах. Uh -huh. Поэтому, знаете, я этот перечень могу продолжать очень-очень долго. Вы сейчас говорите про выдатковую частину бюджета, а да. че реальный бюджет? Потому что прописать можно много позитивных вещей, если не будет наполнения бюджета то бюджет может быть нереальным. Правильно вы говорите. Поэтому в этом бюджете закладываются, я вначале говорила только о характеристике бюджета, его социальной ориентации, но бюджет правильно, расходная и доходная часть. Так вот, никогда не будет работать расходная часть, если не будет поступления. Чтобы налить воды, я всегда привожу этот пример с графина, вначале в графин нужно mm. налить воду. Так вот, для этого как раз в бюджете в этом 2014 года Закладываются деньги для поднятия региональной экономики, для включения тех лежащих на боку предприятий, чтобы они стали активно работающими. Я не раз ходила вот на наш э, антимайдан, как его в народе называют. Знаете, какая главная проблема? И для майдановцев, и для антимайдановцев нет рабочих мест. У людей нет работы. Поэтому, если будет как раз развитие региональной экономики, если будут подняты и экономически активизированы эти предприятия, которые сегодня лежат на боку, будут рабочие места, будет подниматься уровень внутренней экономики. А если подниматься уровень внутренней экономики, то естественно у нас будет доходная часть и естественно будет возрастать расходная. Кстати, вот а, принятие бюджета о самом механизме принятия, мы чуть-чуть позже поговорим, но я все-таки скажу. Ведь сегодня оппозиции предлагалось, давайте мы рассмотрим абсолютно все предложения, которые вносятся и поправки в бюджет. Давайте мы рассмотрим, что вам нравится, что вам не нравится. Давайте мы посмотрим, изучим этот бюджет. То есть его никто не хотел принимать вот сразу, в целом. Но бюджет это не застывшая какая система, это живой организм. Пройдет э, квартал, и ежеквартально при, при подведении итогов бюджета мы можем вносить новые какие-то показания, мы можем его корректировать, мы можем выстраивать новые приоритеты. Mm -hmm. Вот допустим, первый квартал, у нас приоритеты это социальная направленность, следующий бюджет, э, квартал может другой приоритет быть направленности бюджета. То есть бюджет это живой организм, который все время будет корректироваться в зависимости от того, что диктует нам жизнь. Пані Віталіно, ми пам'ятаємо, як чимало експертів прогнозували, що бюджет буде ухвалюватися складно, тому що є депутати-мажоритарники, і навіть депутати, які є мажоритарниками і в, в партії регіонів вони можуть як протест, ну, на знак протесту вийти із фракції, якщо їхні поправки до бюджету будуть не включені. А бачимо, що проголосували депутати. Що, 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 ви, що включили? Тобто, ну, якщо зокрема казати про ваш округ, а, які а, там можливо інфраструктурні проекти? побудовать, есть планы подводить школу, че побудовать ликарню, какие выдатки в этом контексте бюджета? Вы знаете, я хочу сказать, что вот я тоже депутат мажоритарщик. Я могла бы сказать вот стать и полчаса рассказывать, сколько проблем есть у меня на округе, эти проблемы нужно обязательно решить. И точно так все депутаты мажоритарщики вышли бы и рассказывали такие проблемы. Но принятие бюджета сегодня это это был долг для каждого депутата. И знаете, вот здесь мне хочется наполнить слова Виктора Гюго. Он сказал, необходимость выполнения долга обязательно требует забвения собственных интересов. Вот это правда. То есть если сегодня мы с вами станем и будем бюджет растягивать по собственным интересам, мы его никогда не примем. И тогда не будет вот этого главного документа, который действительно, знаете, он цементирует сегодня порядок и ситуацию, которая складывается в нашей стране. Поэтому, конечно, я как мажоритарщик могу сказать, что да, не то мне хочется и то, и то, и каждый. Но есть еще долг есть государственный подход, вот если мы будем руководствоваться государственным подходом, мы должны сегодня принять бюджет, а затем мы его обязательно подкорректируем, и может быть действительно дадут на водовод деньги, наверняка, но и еще что-то, но это будет завтра, сегодня бюджет для государства он жизненно необходим. А теперь относительно тех решений, которые принимались после принятия бюджета. Вот, Чи знали ви особисто, чи ваші колеги за що далі голосуєте? Тому що назви такі внесення зміни до законів таких то тобто, по суті, для людей було незрозуміло, що приймає парламент. Потім зрозуміло стало, що закони досить жорсткі, і якщо їх так би мовити, не в правильному контексті використовувати, то це може мати наслідки як переслідування активістів Євромайдану чи антимайдану. Это может иметь наслідки, что, например, человек, который активно комментирует что-то в интернете, ему может загрожувати криминальная ответственность. Что сегодня можете сказать? Ну, вы знаете, я хочу сказать, что эта сессия, которая проходила, она вообще была нестандартная. Нестандартная она была прежде всего по э, методу проведения. Началась эта сессия с того, что оппозиция заблокировала спикера. Но ну, скажите, пожалуйста, в каком государстве это вообще допустимо? Поэтому э, пришлось перестраивать сам ход проведения сессии немножечко по-другому. Но я хочу отметить, что каждый шаг в процессе проведения сессии он соответствовал регламенту, то есть нигде он не был нарушен. Знали ли мы о том, что помимо бюджета вносятся эти закон... все те законы, о которых мы э, говорим сейчас? Конечно, знали. Мы о них говорили на фракции. Но э, почему так отреагировали, допустим, представители партии регионов? Потому что абсолютно все те законы, которые принимались, они являются э, ответом на сегодняшний день. Если э, честно говорить, даже ответом на сегодняшнюю политическую ситуацию. Что я имею в виду? Вот я депутат мажоритарщик. Когда я приезжаю в свой Крым, меня буквально, ну, оступают все люди, и они просто говорят: "Ну слушайте, ну наведите порядок, ну вообще есть власть в стране или нет". Вот я вам говорю честно, это говорят люди. Ну что ж это такое творится? И сегодня власть не хочет э, идти, не, за, не действовать незаконными путями. Власть хочет действовать в рамках закона. Но сегодня демократия в Украине впервые столкнулась с таким откровенным политическим насилием и с тем безобразием, которое творится. Понимаете, демократия, во всяком случае, в моем понимании, это не вседозволенность, это не разгул и это не тот шабаш, который может твориться. Демократия это прежде всего жесточайшая ответственность, это политическое правовое поле, в котором действует тот или иной субъект, но ни в коем случае не культивирование правового нигилизма и безвластия и беззакония. Вот это точно. Поэтому те законы, которые принимались, они по сути дела и будем говорить откровенно, являются ответом на события сегодняшнего дня. вы разумеете, что простая истина, что будь яка влада, она рано или поздно стає в оппозиции, и в таких условиях, возможно, сейчас часом когда-то будете в оппозиции. Вы готовы вот за, за таких законов в оппозиции абсолютно. абсолютно. Вы знаете, вот говорю вам абсолютно честно. Ну вот смотрите, я буквально, если вы позволите, несколько моментов, что мы приняли да, вот в этих законах. Например, повышение ответственности, прежде всего административной, за проведение э, митингов сто процентов любой гражданин Украины имеет право на свое свободное волеизъявление, придя на площадь. Он может прийти, высказать свою точку зрения, он имеет право на участие в митинге. Это все абсолютно конституционное право каждого человека. Но когда человек приходит, строит баррикады, захватывает административные здания и сооружения, когда человек приходит там, одевает какие-то военные формы, организовывают какие-то там сбройные загоны, когда человек пользуется открытым огнем в процессе проведения митингов каким-то каким оружием, это уже совсем, это, ну, это не есть норма. Кстати, я хочу сказать, мы же так во всяком случае представители Майдана так сильно стремятся в Европу, везде абсолютно в Европе это и Германия, и Франция и Италия, сюда же можно сказать и Соединенные Штаты и Канада введены не административная, а уголовная ответственность вот именно за проведение таких митингов. Например, во Франции, если только на митинг вышли митинг, митингующие и у них будут закрыты лица в масках mm -hmm. и, допустим, они будут вести себя вот таким образом, как я только что рассказала, каждый из них может схлопотать себе три года тюрьмы и 40 5 тысяч евро э, штрафа вот такие жесткие требования почему да потому что я вам могу сказать что демократия европейская это прежде всего порядок это порядок это не э, э, творю что хочу что хочу то врачу. нет это не демократия поэтому если когда-то мы пойдем в оппозицию мы точно так должны соответствовать вот тем требованиям, о которых я сейчас сказала. Это правда. Не может быть такое. Дальше. Это административная ответственность, введена в законах, которые мы приняли, и уголовная ответственность. Что я имею в виду? Это прежде всего откровенные призывы к свержению власти, к государственному перевороту. Это абсолютно нормально. Такого не может быть ни в одном государстве, когда публично призывают к свержению власти, к государственному перевороту. Это уже уголовная ответственность. Вы знаете... Сегодня очень много в средствах массовой информации возмущается тем, что введена уголовная ответственность по поводу клеветы. Угу. Мы Но... помним, до речи, проект э, закона Виталия Журавского, тогда он откликал его через то, что журналисты было, ну, поднялись, по сути. Да, я помню чем, эту ситуацию. Вот, чем этот закон отличается від Вы знаете, я хочу сказать, что если человек осознанно, осознанно клевещет, ну это, ну, это осознанная клевета, это осознанное ущемление прав другого человека. Но если мы говорим о европейской плоскости отношений, но в правовом поле должен быть и один человек, и другой. И один человек должен иметь право давать информацию, но он не должен притеснять в правовом праве, uh -huh. праве другого человека. Почему вдруг ради нарушается мое право, когда журналист, даже уважаемый, начинает на меня клеветать? Но это же нарушается мое право. Понимаете, я сегодня говорю о том, что. Люди должны быть в равных правовых позициях в тол толерантные отношения. Вот вы другой по полу, по образованию, по возрасту, по ментальному суждению. Но я вас слышу, а вы сейчас слышите меня. Я могу mm -hmm. с вами не соглашаться, но мне не дает мое э, воспитание, право и основания вас чем-то оскорбить Разумею. или ограничить ваше право. Можем завершивать. Я вам желаю, чтобы ваши выборцы вас разумело и эти законы действительно... Они Это... очень рады. Я вчера получила тысячи звонков, поздравления на СМС, благодарности за то, что начинает власть принимать реальные законы и реальные шаги по наведению порядка в нашем государстве. Стабильность и порядок – это то, что даст возможность нам жить нормально, это то, что даст возможность быть реализованному принятому бюджету 2014 года. Понятно. Дякую вам за разговор. Глядачам нагадаю, что сегодня мы спілкувалися с народным депутатом Украины Виталиной Дзос. Залишайтесь с нами. До побачення.